Добрый день, друзья! Каждому по приветику из прекрасного Петербурга. Поздравляю вас с началом осени, всех с началом учебного года, ваших деток, школьников, студентов. Удачи, терпения, успехов в новом учебном году. Все будет отлично. Вам тоже, друзья мои, терпения и удачи с учебой ваших деток. Сентябрь у нас начался замечательно, тепло. Посмотрите, вы видите западный скоростной диаметр, платная дорога наша. Мы ее видим, когда гуляем в Лахта-центре, возле Лахта-центра. Это Приморский район. Сюда мы еще не заезжали. Я даже не знала, что здесь вот дома, новостройки. Сейчас, когда мы выйдем во двор, я вам покажу, что вокруг. А вот с высоты я вижу какая-то стоянка. Что это? Не знаю, промышленные моменты. Евроспар, Окей. Мы стоим на балконе. Такой, знаете, прочный, крепкий, уверенный балкончик. Стоишь спокойно и с удовольствием. Пойдем посмотрим, сколько квартир на этаже. Я вам скажу адрес. Отделочка. 8 этаж. Так нашумело уже здесь. Ну, тут мало квартир. Раз, два, три, четыре, 5 квартир на этаже. Симпатичная отделка, посмотрите. И 2 лифта. Ну, на 5 квартир, в общем-то, нормально. Тоже и так дверь открыта. Наверное, для проветривания. Опа, и лифт сразу открылся. Первый этаж. Холл первого этажа. Ящички, колясочные. Комфорт Сырмис. Жилой комплекс 3 ветра. Надо чуть выше, мы пойдем, выйдем. 3 ветра, ребят, так называется вот дорога. Ух ты, мы можем пройти вдоль жилого комплекса. Мусорная камера отдельно, парадные. А можно зайти во двор? Ух ты, магазинчик на 1-м этаже. Охранник там ходит. Возвращаемся и сейчас с другой стороны во двор зайдем. Тарелочки и кружки. Петр Первый, Петербург. Котики. Ребят, тут для проезда автомобилей. Приморский 62, корпус 2. Парковка. Ой, надо, наверное, было выйти. Там несколько, видите, корпусов стоит. Высоких. Какой-то ветер у нас поднялся. Дорога вдоль. Сейчас попробую, может, там можно через магазин пройти. Интересно, как-то мы с вами заблудились. Надо было мне через парадную пройти, наверное. Ой, все так плиточки, аккуратненько. Прошли через магазин. Площадку увидим. Магазин продукты, фасоль. Насквозь можно пройти и попадаешь во двор. Точно, что ветер такой оправдывает свое название. ЖК
сегодня. Солнышко, флаги видны. Российская империя, СССР, и там дальше Россия флаг. Думаю, третий, что-то у меня вообще. Я думаю, Российская империя, СССР, да, и флаг России. Ну вот и двор, ребят, небольшая площадка. Там кто-то качается даже. Может, там дальше тоже есть следующий дом, следующий двор. Ну, как-то детскую площадку тут не вижу. Все аккуратненько, кустики, подстрижены все. Травка. Аккуратно. Ой, посмотрите, там дальше во дворе кораблик стоит. Приморский район. Парк 300-летия совсем рядом, через дорогу. Там с детками играют. Наверное, там где-то детская площадка. Наверное, там где-то детская площадка. Сейчас пройдем. Может быть, там и выйдем. Ой, ступенька. Так приятно, когда во дворах чистенько, аккуратненько, все подстрижено, все сделано. Тут несколько ЖК рядом. Все в плиточке. Как у вас? Как у вас первые дни осени? Тепло? Детки в школу хотят? Учебный год. Лето быстро пролетело. Так, что мы здесь увидим? Что мы здесь еще увидим? Так, все строго. Строго-строго. Ой, залив мы здесь увидим, ребят, как круто. Видим залив. Сейчас. Катерочки стоят. Работы ведутся. Облагораживают набережную. И вот залив перед нами. Так, что-то не хочет камера наводиться. А это мы идем в двор. Вот. Залив, видим, здесь дворы. Здесь облагораживают рабочие площадку. Все понятненько нам теперь будет красиво. Вот двор. Здесь детская площадка. В конце видео обязательно посмотрим, где это на карте и сколько стоят квартиры. Все, ребят, выходим. А, наверное, также и выйдем, потому что здесь кнопочка есть, но нет выхода. Потому что выход есть, но там неудобно. Рабочие дорогу делают. А рядом другие ЖК. Мы сюда не заворачивали никогда на эти улицы. Коррекции фигуры. Там салон красоты был. Сейчас посмотрю, где можно выйти. Вот еще одна площадка спортивная. Так, а тут я выйду или нет? Площадка спортивная, играют парни. Велики стоят. Парадные. Я думаю, да, здесь кнопочка есть, выйдем. Клумбочки. Ну, как-то так обособленно стоит этот райончик. Пожалуйста, не ходите по газонам, не выгуливайте собак. Написано. Ну все, ребят, хорошего дня, хорошего настроения. Спасибо за лайки, за комментарии, за позитивные комментарии. Отдельный приветик тем, кто заходит каждый день. Огромное спасибо. Хорошей осени. Теплой, прекрасной, удачной. И пойдем смотреть, сколько же здесь стоит недвижимость. Пальчик прислонил и вышел. И пошел. Опа, оставил кто-то здесь самокатики. Вот мы через Фасоль зашли в магазинчик. Ваш магазин продуктов Фасоль.
потусить по городу. Все, пойдем посмотрим, сколько стоит здесь недвижимость.